Доповіді урядової комісії політбюро ЦК КПРС про розслідування причин аварії, що сталося на Чорнобильській АЕС. Аварія серйозний урок, з якого господарські радянські партійні органи повинні зробити вичерпні висновки. Але комусь вже сьогодні вигідно обплутувати гласність крючкотворством і брехнею, перетворюючи її у зону забуття. Так урочисто провожал 25-й изъезд комсомола Украины битьи в заону на будивництво нового места энергетики Славутич починался с песни. Из разных мест базов консомола приехали построить город мы и пусть на карте нет еще такого но то что будет заверяем мы но то что будет заверяем мы Бійці загону разом з посланцями восьми республік приїхали сюди не тільки будувати нове місто, а й стати його мешканцями. А ось це вже ніяк не входило у плани керівників будівництва, які цілком серйозно гадали, що молодь відмовиться любити, заводити сім'ї, виховувати дітей. Їм потрібна була зручна робоча сила. От нас приїхали зараз 332 чоловіка. Зараз, якщо 200. Да, и того меньше. Где-то человек 150-180 осталось. Большая ну, половина уже нет уже все. Повежали все отсюда. Нету ясности, определенности нету у людей. Вот нам обещают, обещают. И никто ничего не знает, из-за этого уезжают. А люди в основном приехали сюда из-за квартир. Если мне не верите, спросите в любой, Если мне не верите. Не, серьезно. Вот получить в большом городе квартиру, это надо 10-15 лет. Это минимум. А сюда, если мы ехали, нам сказали, что мы обязательно квартиры получим. Но я понял, что с нашего отряда, тут если останется человек 10, в конце, когда вот, э, уже квартиры буду давать, то и то хорошо. Разве это комсомольская обстройка? Зачем тогда вообще людей сбаламутили? У нас уже в бригаде 4 семьи, да? Скоро девчата будут рожать. Куда они пойдут с детьми? Вы думаете, что комсомольцам дадут квартиры? Ну, а почему нет? А, мама. А, мама. Не нам тут квартира а, вообще. Я свистни начальник загона Сергей Забарин. Я боюсь, что так и получилось. Ура, ура, вперед. Плюс, учитывая то, что все состоится, надо отряд. Глубоко никто не занялся этим вопросом. Были розданы э, в обкомах Комсомола пустые обещания, что вы, ребята, езжайте на стройку. Стройка сильная, город строится новый, большой, квартир хватит всем. Стенд непомітно прибрали, и комсомольцы теперь спевают других песен. Комсомолки клич на всю страну, но забыл, что здесь люди живут, и что нужно всем, и тебе ему дам, и семейный уют. строить жизнь, а нам сказали, послушайте, кому вы здесь нужны. Все! А вот начальник будивництва Виктор Миколаевич Свинчук иншей думки. Ну, мы уже, имея уже какой-то определенный опыт работы с комсомольскими отрядами, по их загруженности, по их направленности уже, значит, совсем недавно, буквально в конце августа, подали опять заявку. Цека волкасемна формує нового отряда і хочемо получ... заполучить його для стріті города Словотіч. Жаль, що только, жаль, що только днем не будемо жити. Ок вже ця молодь. Завжди співає не ті пісні. Завжди сумнівається, як у цих даних радіаційного рівня, що правда... двумесячной давности. И ладно запитать у первого лепшего зустричного, как вот у нашего звукооператора. И не знает, что питать треба у руководителя службы дозиметричного контроля Дмитра Леонтьевича Васильченко. Управление дозиметрического контроля уделяет самое пристальное внимание этому новому городу. Все практические грузы, вся техника, которая идут в новый город, все буквально подвергается тщательному дозиметрическому контролю с нашей стороны. Кадр один, дубль два. Привезли, короче, трубы на якорь. Никто ничего не знает, никому ничего не сообщили, просто сказали выгружать эти трубы и привозить сюда, да? Как определили, что они грязные, никто об этом с начальства не сообщал нам ничего, все нормально. Просто щелочь видно, что трубы мыли. А потом залинули вовнутрь, где-то на одной трубе Чернобыль, кажется, было написано. Да, да, вот поэтому еще. Поехали в столовую. Встретили просто до Ну, Случайно даже. Попросили их, они приехали, проверили. Точно. Большой фонд, все такое. В пятницу был приказ вывести эти трубы. Никто их не вывозил до вчерашнего дня. Этот город считается типа побратим Припяти. Но он не должен быть кровным братом Припяти. Затем нам миллионы там потеряли. Здесь еще миллионы. Если эта вода с котельной пойдет по этим трубам. То те, що Анатолій Бовда з товаришами своєчасно виявив радіоактивні труби, завезені з Чорнобиля, можна назвати щасливим випадком. Та чи випадково, що й ці труби, вже змонтовані на очисних спорудах, виявились брудними? А цей кран, що дзвенить прямо під вікнами дирекції будівництва нового міста, теж випадковість? не много питаний. Пока на сегодняшний день, значит, вопросов у нас по городу Слововича нет абсолютно никаких. Вот, и мы надеемся, что те задачи, функции, которые перед нами будут стоять, будут выполнены. Так, редко, как птица долетит до середины Днепра, обминувши дозиметричный контроль. Да навіть через два месяца после выдачи распоряжения этот экран продолжил работать. А труби були демонтовані лише після листів будівельників у прокуратуру і Центральний комітет Компартії України. Невже все забуто і не спрацьовує закон пам'яті? У перші дні після аварії мародери шукали горілку, гроші поштовності. Нині мародер пішов інтелектуальний, бере лише стародавні речі. правом углу. Имеется три иконы, да? Три иконы. Первая. Иисуса Христа. Иисус, Иисуса Христа, да? Да. В Киоте. Икона 19 века. В окладе, да? Да. Серебро позолочено. Головный спильник Мародера. Байдужесть. Заключение экспертной комиссии Государственной научно-исследовательской реставрационной мастерской УССР. комиссии проведены инвентаризация, экспертиза и дозиметрический контроль движимых памятников истории и культуры. Условия, в которых они находились, высокая влажность, радиоактивная загрязненность, грызуны, плесень и так далее, привели к тому, что состояние памятников постоянно ухудшается, а некоторые памятники окончательно разрушились. Танаиршин когда руйнуется память, уважая киевский художник-реставратор Георгий Бессонов. Все спасти. Надо. Что только можно спасти, мы должны спасти. А уж в первую очередь, конечно, мы должны спасти свою культуру. Конечно, конечном счете, вся наша деятельность, она окончательное отражение имеет только в нашей культуре. Если пройдет какое-то время, и здесь, в общем-то, что останется в музей? музеи. Скласты точный опыт с сберегти их у надейновому месте, грабеж Притягайте до суду. Це текст телеграми Володимира Ілліча Леніна від 6 грудня 2017 року. Сьогодні, коли Древня поліська земля стала зоною, у полишених будинках гинуть унікальні пам'ятки минулих віків. І, як не парадоксально, врятувати їх можуть лише мародери, що йдуть на пролом, а от реставраторів зупиняють паперові стіни інструкції. Ми ще не знаємо, як відгукнеться Чорнобиль через 10, 50 чи 100 років, чого крім міст і сіл, лісів і ланів, позбавила Чорнобильська біда нас з вами, наших дітей, наших онуків і правнуків. І чому навчила?